Михаил Михайлович, вы знаете, что масса претензий к исполнителям, которые поют под фонограмму? О, это ужасно. Зрители обижаются, что видно, что человек не попадает в свою фонограмму. Да. Зачем? Надо честно сказать зрителям, да, я пою под фонограмму. Вы, да? Вообще, я говорю об исполнителе. А, хорошо. Да, а то что же догонять себя? Потом, есть масса сейчас телеэффектов. Договориться с телережиссером, чтобы как только видно, человек не попадает под фонограмму, телеэффект, конечно, понимаете? Да. Человек отвлекается на телеэффект, зритель. Ну, и не видит этой вот артикуляции. Да. Вы вообще поете под фонограмму? Я никогда. Я никогда. Дайте нашу фонограмму. Сейчас вы начинаете. А не вы? Вот начинаете вы. Есть у нас один моряк, он скитался в тех морях, где не плавал ни Колумб, ни Беринг. Видите, попали почти. Шел он в Арктике на дно и тонул на юге, но выходил всегда сухим на берег. Помогайте, не слушайте свои фразы. Он проплавал много лет, видел старый новый свет. Не боялся шторма он и шквалов. Что ему девятый бал? Ну а кто, я? Что ему десятый бал? Он и в бурю напевал, бывало. Дили-дили-дили-дили-дили, дили-дили-дили-дили-дон. Мы ли Филиппинами не плыли под столом? Дили-дили-дили-дили-дили, дили-дили-дили-дили-пам. Мы ли в штормы штили не ходили в Силам? Кто сейчас? Я? За что должен знать матрос? Будьте любезны, побольше эффектов, то, по-моему, совершенно изменится. Нет, тут танец, танец. Вот танец. Танец это наше спасение. Весел был всегда моряк. Побольше эффектов, вот что-то летает. Мне эффекты не нужны, я и так попадаю. А вот они. Ночь в любое время суток. Не важно. Что это за пузырек? Пузырек это эффект. Потому что был он смел. Вы пойте, пойте. Грустить он не умел. И не мог он. Смотрите, какая штучка летает. Что тут не до артикуляции. И всегда, и всюду он был друзьями. На вас он вот. Хотя под парусом по свету. И друзья, вот, вот, и корабли, вот, все совершенно ему на помощь шли. Спрячьтесь, спрячьтесь за него. Песню эту. Вот. Так еще. Вот тут финал. Ну все, что должен знать матрос, Майна, Вира, Стоп, Христос. Кто не знает, кто не понимает, Бомбо. Опять танец.